Мгм. Ну да, вот это recent round trip from neo correction. Почти коррекция, да, с 10% это коррекция. И обратно было самое быстрое за 54 дня. Окей, окей, да-да. Ну, как бы алгоритмические трейдеры и приватный сектор, который торгует через опции с плечами. Вот это все делает с 2007 года начали открыли вот эти все алгоритмы и опции с плечами для приватного сектора и залили систему кучей денег. И в результате теперь любые просадки быстро выкупаются. И чем дальше, тем быстрее. Поэтому новое поколение, которое выросло на бирже вот с 2010-х годов, и дальше пришло на биржу, оно даже не знает, что такое, когда курсы проседают на 1, на 2 года, как в 2000 году, например, или в том же 2007 году, тоже с 2007 по 2009 была просадка, и все падало, и падало, и падало. А после этого вот новое поколение этого не знает. Думает, что все нормально. Вот они, CTAs, закупились. Да-да. Тоже сохраним это в канал. Поэтому в следующий раз, значит, информация, кстати, интересная. Любой крэш это когда индексы падают больше, индекс S&P 500 падает больше, чем на 30%. Ну или NASDAQ, то есть крэш в S&P, крэш в NASDAQ и так далее. Крэш больше, чем 30% минус. Любой крэш за историю за последние 100 лет происходил всегда в режиме повышения ставок Центробанка, Феда. Окей? Всегда при повышении, то есть инфляция растет, и Фед повышает ставки, повышает цену кредитов и этим тормозит экономику. Так вот, все крэши происходили при повышении ставок. На данный момент ставки не изменяются, и Трамп хочет, чтобы их снижали, потому что от ставок зависит, сколько выплачивается процентов по бандам, кредиторам американским, по вот этим триллионам долларов, которые они в кредит взяли и которые не могут отдать. И поэтому государство хочет, чтобы снижали эти ставки, а инфляция это такая, детка, непонятная. Но крэш всегда повышающиеся ставки. Так что смотрите всегда, куда идут ставки. Вот когда они начнут расти, вот тогда все кредиты на эти дата-центры, на искусственные интеллекты, все станут неожиданно очень дорогими. И вот тогда начнут банкротиться фирмы, и тогда будет крэш, реальный крэш. Но, смотрите, вот любые вот, где это то, что я сохранил, выкупают любые просадки очень быстро. То есть оно упадет, алгоритмические трейдеры это скинут вертикально вниз, приватный сектор подключится, все, ритейл скинет это вниз, оно полетит вниз, и потом оно резко развернется. То есть там, я не знаю, вот на ковиде там пару дней было, может быть, и все выкупили назад. Так что, когда это будет падать, смотрите, если ставки растут, и оно падает, смотрите на объемы продаж. Объемы продаж большие, означает, что будет лететь вертикально и дальше. Ждите, пока объемы продаж начнут падать. И на минус 30% и выше в любом случае стоит, наверное, мне кажется, закупаться. Даже если оно на 40%, оно все потом, и даже на 50% S&P 500 никогда не падал. Так что если работаете с индексами, 30% это уже крэш, который надо, наверное, как можно быстрее выкупать, потому что отскочит и полетит дальше. Деньги надо куда-то девать, доллары, и все они идут в этот S&P 500. Все американское государство молится на S&P 500. S&P 500 приносит доходы, это означает, они обкладываются налогом, означает, у государства есть хоть какой-то доход. Вот.